Всем привет! Сегодня я хочу рассказать вам о том, как правильно снарядить, как я считаю, правильно снарядить кружок для ловли щуки. В общем, вот мой кружок. Пластмасски я покупал отдельно в магазине. Леску, поводок, грузики. В общем, все составляющие покупал по отдельности. Значит, что хочу сказать по оснастке. Значит, смотрите, леску я использую 0,45. Достаточно толстая леска разрывом на 28 килограмм. Потом идет вот такой грузик. Грузик большой не нужен, граммов 7-10. Больше не надо. Он нужен для того, чтобы рыба не всплывала на поверхность. Ну, дальше идет обычный поводок салика. Поводки длинные, где-то сантиметров 20, потому что щуки очень сильно заглатывают все это дело, живца. И чтобы она не отгрызла оснастку нашу, поводок должен быть длинный. Короткий поводок, там все, конечно, зависит от того, как вы насаживаете. Если насаживать за спинку, то в принципе она не успеет далеко заглотить без подсечки. Но если насаживать через рот, то есть рыбку, берем рыбку, там продеваем, снимаем вот так вот наш крючочек, вставляем его в рот крючок, потом через жабру вот так вот. То есть, поняли? То так щука заглатывает очень сильно, поэтому поводок нужен очень большой. Поводок на ваш выбор. Я использую стальные с Алиэкспресс, потому что считаю, что они самые прочные. Эти грубые. Крючок я использую покрупнее, потому что все-таки это не спиннинговая ловля, и суть вот этой живцовой ловли в том, что мы даем шанс щуке заглотить нашего живца, тем самым крючок вместе с живцом уходит в желудок или в горло, и, сами понимаете, при подсечке он явится так, что вытащить может и не получить. То есть, используя такие крючки, я считаю, что вы увеличиваете шанс на хорошую подсечку. Маленький крючок может вылететь из снасти. Крючки, в принципе, недорогие. Используются они еще в покупных жерлицах зимних. Номер, к сожалению, не могу сказать. Ну, вот. Мелкий не ставьте, ставьте покрупнее. Щука, она заглотит. Он может рыбку в половину своего тела заглотить. Дальше. Вот. Наматывайте на кружок побольше лески, не жалейте, метров 20. Потому что щука может утащить хрен знает куда. И чтобы она раньше времени не просекла фишку, что вы ее ловите, нужно дать ей больше свободного хода. Леска, говорю, тут прочная, поэтому я не опасаюсь за то, что она в кувшинке, в коряге заведет. Вытащу вместе с ними. И самое главное, что хочу сказать, я столкнулся с проблемой, что когда ставишь кружок, рыбка его начинает, естественно, двигать, заводя во всякие ненужные для меня места. Ну и, следственно, вся работа по установке самого кружка и ловля этого живца может оказаться безуспешной. Для того, чтобы сохранить кружок на одном месте, я наматываю вот здесь вот снизу леску.
побольше, ну, то есть, чтобы доставать до дна. Леску любую можно, она не для ловли рыбы, поэтому я использую тонкую. На конце лески я использую груз 20 грамм. Ну, я использую собаки, ой, не собаки, эти чебурашки. Вы можете любой другой груз использовать. Суть груза в том, что он, падая на дно, не дает кружку уплывать туда, куда нам не надо. Для того, чтобы лишняя леска, оставшаяся на кружке, не стравливалась, я одеваю вот такую резинку. Все, леска не стравливается, кружок стоит на месте и никуда не плывет. Кружки, ну, вообще они продаются в сборе, достаточно недорого, если не хочется заморачиваться. Фишинг Моби Дик какой-то, диаметр 150 мм. Можно побольше, маленький, я думаю, не стоит брать, потому что велика вероятность, что живец будет переворачивать сам кружок и будет много холостых перевертышей. Берите 150 и выше. Советую собирать самому, потому что в магазине обычно мало наматывают лески, и оно не может оказаться невысокого качества. Крючки тоже использую самые дешманские. Также, но это я еще, честно говоря, сам не пробовал, вы можете нагрузку сделать непосредственно на вот этот вот грузик, можно сделать продолжением после крючка. То есть ищите дно, пол воды, привязываем к крючку, кружок никуда не плавает. Минус такого метода в том, что если подует ветер, будет идти натяжение на крючок излишнее с живцом из-за груза, и он будет переворачиваться. Но в штиль может очень успешно работать. Я же предпочитаю именно такой способ, потому что он дополнительно фиксирует кружок, и он не переворачивается. Опасаться за то, что леска, ну, то есть можете столкнуться с тем, что у вас леска будет переплетаться с леской живца. Бояться не надо, потому что щука достаточно сильная рыба, и даже если у вас основной шнур или леска переплетется с тоненькой от грузика, щука спокойно этот груз двинет с места, и размотка с кружка будет идти без проблем. То есть груз, ну, даже если он поплывет за щукой, то это нисколько не помешает стравливанию лески с кружка. Ну, и сами понимаете, леску в 0,45 на 28-35 килограмм разорвать практически нереально. Поэтому велика вероятность, что даже если у вас запутается, у вас кружок вот так вот будет плавать, и с него потихоньку все равно будет стравливаться эта леска. Так что сейчас вот я продемонстрирую вам оснастку вот этим дополнительным грузом. У меня сегодня оторвался один. Поэтому надо привязать. Буду я использовать в качестве дополнительной лески плетеный шнур на... Ну, этот большоват, конечно, но у меня другой лески нет. В общем, плетеный шнур на 32 килограмма. Где-то примерно 2 метра шнура. Считаю, что больше не надо.
сходил за ножиком, моим грузом. Даже немножко ошибся, грузик именно 24 грамма. Вот, чебурашка. Что мы делаем? Берем, привязываем наш груз любым узлом, неважно. Вы уже грузите расходники, даже если он отвяжется, оторвется, невелика беда. Завязываю я вот таким узлом. То есть леску просовываем в ушко, перекидываем вот так вот. И вставляем обратно в петельку в начале этого всего дела. Да, со шнуром, конечно, сложнее еще. Фу, ребята. Со шнуром сложнее, в общем, получается самозатягивающий узел. Лишнее отрезаем, но экономить не надо. Дальше берем другой конец нашего шнура. Вот он. Вторую леску отрежу. Другой конец этой веревочки, да, шнурика. И в моем случае уже подразумевается отверстие для него. Просовываем в это отверстие вот так и привязываем. Если используете такой шнур на леске, советую смочить леску прежде чем затягивать, потому что может отсечь. Сейчас, кстати, вот затяну. Лишнее отрезай. Далее мы просто так наматываем наш шнурик. Не кучкуйте. Сантиметров 1,5 намотку делайте. Метр-3 я оставляю на этом месте. То есть глубже 3 метров я обычно не ставлю круги. Не вижу в этом смысла. Все, намотали. Берем резинку. И вот так вот фиксируем. Все. Круг готов к использованию. Единственное, вот неудобно еще, вот, что крючки приходится
вот минус маленьких крючков, тут он достаточно маленький, в том, что если на этом крючке крючок зафиксировать так, то на это приходится втыкать. Но у меня, к сожалению, таких вот крючков не было на момент сборки. Я использовал вот этот вот берсерк. Все, в принципе. Если вам понравилось, там, поставьте лайк, подпишитесь на канал, в комментариях можете написать свой способ, как вы кружки делаете, может быть, для себя что-то новое открою и попробую. Почему нет? Нет предела совершенства, может быть, есть способ поудобней все это дело монтировать. Удачи вам!